22 лошадиные силы. Капец. Капец. Опа! Как это? Красавцы! Нихуя. Почему я не вижу здесь кораблей с парусами и вдаль? Ну или днем там, я просто сейчас уеду. О, йоу! Ху-ху-ху-ху-ху. Вот это круто. Авария просто передо мной, очень крутая. Вот так. Не видал, что? А ты-то что? Сука, чуть нас не въел. Телефон рекламной службы 495-956-1246. Да, и 200 миллионов человек населения. Как раз вот тем фактором, который может отрицательно сказаться на Бразилии, на игре Бразилии. У нас, честное слово. Дети приезжают, а она как-то это не собрана была. Тетя Надя? Блин. Это что это он так? Откуда он выскочил в этот? Он-то живой хоть или нет? Не знаю. Второй остановился. Они на месте. Не, вон. Bem feito, então, pra frente da estação Patriarca do metrô até o Se Alberto Gás. fudeu, idiota. Depois novamente.
Aí o motorista já não vai mais encontrar dificuldades no trajeto. Avenida dos Bandeirantes. Блядь. Dizgina шығарығыз, блядь, sıkkını. Sokkalar, блядь. Oh my god！ 吓死了 ！Oh my god！ 哎，前面有没有？哦。Живы? Живы все?